В ефірі новий спільний проєкт першого міського та Арселор Мітал Кривий Ріг «Гордість Кривбасу. Герої програми талановиті, цікаві, успішні та творчі криворіжці. Ті, ким точно може пишатися кожен із нас, адже саме завдяки їм про Кривий Ріг знають далеко за його межами. Вони розвивають місто та створюють його особливу історію. Їм є, є чим похизуватися, а ви маєте знати про них більше. Історію тих, кого по праву називають гордістю кривбасу, презентує перший міський. Спонсор програми Арселор Мітал Кривий ріг. П'ятнадцять разів побував в Антарктиді, тож напевно знає, як воно працювати при 90 градусів нижче нуля. Де сама низька температура на нашій планеті 83-му році була зареєстрована мінус 89,3. Він бував у місцях, з яких повертаються далеко не всі. Уже не так вони себе фізично чувство, і вони всі повністю погибли. Микола Маковей, заслужений полярник України, пережив кисневий голод, був на межі життя і смерті. Це називається дорога смерті життя». Попри свій поважний вік, він вже зараз планує нову експедицію у Гімалаї. В Вмаю мене буде експедиція. А уже є приглашення в Гімалаї. Лютий мороз, який пробирає до кісток, сильний вітер, нестача кисню все це серйозні випробування для багатьох людей, але не для Миколи Івановича, у якого за плечима неабиякий досвід експедиції в Антарктиду. Знайомтеся з новим героєм програми гордість кривбасу. Микола Іванович, доброго дня. Добрий день, Микола Іванович. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося і як ви стали полярником? Ви знаєте, в дитинстві… Каждый мечтал стать летчиком, космонавтом, путешественником. Но это же надо было как-то найти себя. И надо стремиться было. Ну, у меня так детство тяжелое было. И оно меня научило правильно делать, движение. Учился в, в интернате на Югоке. Всю школу прошел там. А это девочки одинаково одетые, мальчики одинаково. Это кадетская школа такая, серьезно. И там я получил такую психологическую закалку потом армия. В армии год прослужил, отец погиб, после армии мать через три года. И я в себе так сел и думаю, а что же дальше делать? И поставил цель, может, какую-то профессию, то, что мечтал, и она исполнится. Начал больше прислушиваться к такому старшему поколению. Остался сам-то Устроился после армии на завод Криворасталь, Нас пять человек отправляли в Нигерию за гранкомандировку, город Лагос. Я работал уже машинистом тепловоза. Ну и посчитали, можно направить туда для работы за границей. Ну, а вы знаете, как раньше строго было, ты должен быть передовиком, показателем, там, у тебя характеристика должна хорошая быть. И отправили все документы, круговая почта, тогда КГБ было, Криворог, Днепропетровск, Киев, Москва. Не было долго документов, пришли документы четырем с красной полосой, моих нету, нету, нету. Москва, оказывается, переиграла на Антарктиду. Ну я же не знал. Потом дополнительно еще документы были собраны. И в один прекрасный день директор завода Гладуш тогда был симпатичный такой мужчина, вызвал меня, красивый, и говорит, Николай Иванович, вместо Африки поедешь в Антарктику. Я говорю, как это так? Он говорит, ну с пингвинами поздоровайся, коллектив тебя рекомендовал, так что готовься. И точно через неделю пришел вызов, меня направили за гранкомандировку в Антарктику. Но я просто <coughs> не думал, что попаду на такие трудные испытания что то думал там в Антарктике кокосы там <laughs> будут, ну и сразу Москва, потом Ленинград, тогда еще был, э, грузим корабли, месяц живем э, при прибалтийской гостинице, нас стажируют, медкомиссия, проходим вакцинацию, тогда же было от малярии, от холеры там, все, получали международную сертификат, книжечку, потому что тебя не выпустят. И в октябре месяце Антарктический флот Михаил Сомов, академик Федоров, Реора Михеев, профессор Виза начали движение в Антарктику. По движению, три месяца проходило движение, по движению нас еще доводили нам и доктора, психологию на корабле, лекции читали. Как начальники транспортных отрядов, что я должен делать там, как себя вести, технику изучали. Моя профессия подошла как раз в Антарктику. Я служил на танковом заводе и также был инструктором первого класса танк, тягачи. И как раз вот я, меня Москва почему и выбрала в транспортный отряд. Пришли мы в Антарктику 30 декабря разгрузка. О Новом Годе даже не думали. Четверо суток разгрузка. И я тогда уже понял, куда я попал. В сложнейший континент. А мы все прекрасно знаем, что Антарктика – это шестой континент в 1820 году. Последний континент открыл Белюзгаузен Лазарев на кораблях «Мирный Восток». И в 2011 году Рауль Амонсен, норвежец, покорил Южный полюс, а экспедиция Роберта Скотта вся погибла. Они уже пришли туда, когда уже флаг норвежский был на Южном полюсе, и в них психология так сработала, ну, уже не так они себя физически чувствовали, и они все полностью погибли. Ну, а дальше на станции Мирной, куда я пришел, произошла разгрузка, и нам дали в течение 10 дней подготовить транспортный отряд и выдвинуться на станцию «Восток». Полюс холода, недоступности, где самая низкая температура на нашей планете. В 1983 году была зарегистрирована минус 89,3 три. Мені довелося работать від мінус 70 до мінус 86. Ви представьте, що це таке. Значит, почалася підготовка. 22 тягача, 22 механіки, скубінки танкової дивізії, лейтенанти, і, лейтенант, і старші лейтенанти. Повар, врач, врач 4-го управління Кремля, были, Штурман і Радіст. Штурман вел наш поїзд, представте біла мгла, льод. а он должен выйти точно на станцию «Восток». А туда полторы тысячи километров. Значит, загружали сани по 48 кубов топлива специально, размешанного с авиокеросином. 50% солярки, 50% авиокеросина, чтобы оно не замерзло. И вот наступил тот день, 14 января, это как раз в Антарктике, декабрь, январь, февраль, это лето. Ну, лето в минус 40, уже минус 50, там, где мы начали движение. И вот я помню, все тягачи выстроились в одну линию, ковровая дорожка на снегу, по 50 грамм коньячка, бутерброд, и им тогда сыграли, колонки. Но я не знал, куда я отправляюсь и как. Я просто был на таком подъеме, попал ну в путешественники, и я понял с первого дня уже район трещин. И вот это начали движение. Месяц мы шли через станцию Пионерска. А там называется, это называется «Дорога смерти жизни». Но ну, я же не знал это. Те, кто уже второй раз говорят, это «Дорога жизни и смерти». Выдержишь – выдержишь, не выдержишь – не выдержишь. И мы через станцию Пионерска, Комсомольска, Восток-1 и Восток. Я помню, как мы пришли на Южный полюс, ко мне подходит лейтенант. Смотрю, что-то плачут они. Уже там по второму разу, втора експедиція. Геть, а ти чого, Нікола, не плачеш? Рю, а чого плакати? Ані гарять, то ти плач, що ти живой, радуйся, прийшов в одну сторону. І тоді я поняв: от те тоді да, попав. Тобто, ви бували у таких місцях, звідки не всі повертаються. А от розкажіть про вашу найважчу експедицію? Ну, я вважаю, сама була вже коли четвертий був поход. І за мы ми э, уже е, поход, можна сказати, в осень, таку глубокую. І в нас на пути, ну, постійно ветра були до 320 км в час. Ви можете себе представити, ми просто тягачом не могли делать. И І ми неделю возле станції Піонерської стояли, Ветра, ветра, там долина як смерті постійно вокруг Антарктики. у нас закончилось продовольствие. И мы вызвали через Москву специально штурман, радист, чтобы нам забросили продовольствие. И вот с Мирного пять раз самолет подлетает, а нас не видит, потому что поземка на расстоянии 30 метров. Вот это идет, нас не видать. И нам, чтобы выпить чаю, мы пристебывались все до гусеницы своего тягача. И вот это на ощупь, добираясь до камбузной машины, чтобы чаю хоть выпить. І аж на шестой політ Ан-12 нас увидел і сбросил в таких тюках продовольства. Я помню, где-то з метров 200 висоти. Я помню, ми потім встали, всі как раз э, не було таких по За руки взялись и давай собирать там зущенку, консерву, консерв. Зущенка была такая банка, стала маленькая банка. Ну для, на... для нас нормально, нам хватило потом, чтобы возвратиться. А там еще надо было идти дней 10. Вот такая ну, сложная экспедиция. Ну в Антарктике, знаете, как говорят, Михаил Сомов, э, академик Федоров, такие знаменитые люди вы говорит, говорят, именно у походе, как на войне, говорит. в любую минуту в этом походе движение на Южный полюс, можно просто не возвратиться. Так вот, говорит, если вы хотите, чтобы увидеть мужественного человека и школьники, пригласите ее с ним побеседуйте. Это, говорит, путь жизни и смерти. И не секрет, там много покоится моих товарищей. Раньше никто об этом не говорил, сейчас можно. Вы сами увидите и кладбище, и все. Самое плохо, когда теряешь друга, товарища. І ще тяжело було за 10 місяців треба було зробити тягачі, поміняти всі э, дві розчитання на один поход. От именно на мене, я був инженер э, маю диплом по дизелям, э, була задача именно займатися електрикою і дизелями. То буває і в сутки. по два часа, по три спали. Я работал инженер по жизнеобеспечению станции и логистическое направление. Дорос, можно сказать, выше уже нету. Дорос до руководителя экспедиции. А руководитель экспедиции – это своего рода логист, дипломат, потому что мы с дружеским визитом заходим на станции. Я помню, когда у меня первая экспедиция уже была руководителем экспедиции. Решили в Украине, в Министерстве образования и в Антарктическом центре построить церковь на станции Вернадской. Она нужна. Полярники, когда им тяжело психологически, они идут в церковь. Я потом узнал, начальники станции Рыли, много так происходило за год зимовки. Идут как-то снять психологический такой стресс. Полярники работают все 365 дней. Кормежка отличная, а как вот вы взагалі принимали їжу, адже маску ж треба снимать. Там просто шерстяные гачи, маски были и прорез глаз. А здесь на нашей станции, наша станция находится, вот Антарктика, она кругла, как скат, и фостик. Мы у фостики. В Антарктике чем южнее, тем холоднее, наоборот. А чем восточнее, тем теплее. На нашей станции температура летом, это декабрь, январь, февраль, может достигать плюс 5, 0 градусов. У нас такая туристическая станция, очень хорошая станция. Как климат такой. Да, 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 да. Мхи растут там, ну, зимой засыпает, и наибольшая температура до минус 30 градусов. Всего лишь. Так что наша станция, ну, такая... Э, хорошая. пингвинов много, да. Даже в футбол, когда играют полярники, они как на стадионе обкружить и смотрят Адельки, они такие интересующие. А вот вы проходили какое-то специальное навчання, перш прежде, вы решили свою первую экспедицию? Подготовка очень серьезно шла, и утечка кислорода специально вот такие были комнаты, потом медицина сильнейшая. Попасть без здоровья и заключения врачей нереально. Ну и плюс еще знания. Тоже комиссия проверяет, и я знал, что есть. Мы по принципу у космонавтов есть основной, а есть кандидаты. И вот вот это все время придешь в гостиницу и думаешь, правильно ли ответил, я буду кандидатом или основной. Но потом комиссия решила в основном. Расскажите трохи про ваш музей. Музей, ну вот, хочется показать. нашим жителям криворога. Ну, сюда приїжджають не тільки з Криворога, а й з інших городів. Я знаю такой случай. Був. Бабушки сюди до директора музею прийшли з бетончиками, а їхні внучки вчаться в коледжі Говорять, Молоко продали на Червону. Говорять, тут у вас є пингвіни, полярні криворожки, можна музей подивитися? Да, так что люди интересно, интересно преподавательскому составу, интересно нашему э, нашем трудовом таком городе посмотреть. Вот Криворожанин действительно в Антарктике был 15 раз, 4 раза Южный полюс покорял, два раза Гималайи, Северный полюс. Это 18 экспедиций. Это, ну, можно сказать, вся жизнь проходит в движении, в движении. Все было, кораблем разбивали, все. Трещине лежал. Антарктика, она, хочу вот рассказать, довести вот первый такой снимок, Антарктида, она 14 миллионов квадратных километров. Только 40 тысяч квадратных километров чистой от льда, нету льда. Самый сухой континент на Земле, самый высокий континент на Земле, самые большие ветра, ну представьте, 320 километров в час. Есть такие случаи, улетел и до сих пор не знаю, где он, что он. Были такие случаи. Самый морозный континент, самый строгий континент. И прежде, чем что-то делать, надо все время думать. Шаг может быть очень серьезный, может и не выжить. Надо все время думать. Потом здесь, мне интересно, вот, чучела пингвинов, яйца пингвинов, здесь император пингвин, яйцо его. В Антарктике 15 видов пингвинов. Самые такие распространенные – это император. Он от 60 до 80 килограмм, метр рост. Э, адельки. Э, потом э, в Антарктике 50 видов птиц. Более 200 миллионов. Вы можете представить? Вот они приспособились, там живут. Потом животный мир. Тюлень уэдала, тюлень крабоед. Э, Ліапар, морський слон, кіти, фінфали, синій кіт саме найбільше. Їх там зараз і забілія Ми зараз знаходимося в музеї, який розташований на території підприємства Арселор Мітал Кривий Ріг. Тут представлені експонати, які Микола Іванович привіз зі своїх експедицій. Микола Іванович, розкажіть нам трохи про ці експонати. Ну, приятно. И почему здесь находятся все экспонаты в музее? Потому что именно завод Криворосталь, это предприятие направляло меня за гранкомандировку. И здесь дали мне путевку в жизнь. Но сюда приходят не только там с проходят приходят люди из колледжа, университеты, так, посетители. Им интересно, что в Крымроге есть такой человек, ну, первые экспедиции, сразу начнем отсюда. Это когда завод Криворосталь направил меня. У меня были самые трудные. Это покорение Южного полюса пройдено. Четыре маршрута, 12 тысяч километров по Антарктиде, при минус 86 градусов. Ну, не все так, вы видите, просто. И люди умирали, и оставались на Ну, а дальше, когда в Украине попала станция Вернадский, здесь уже мы видим, мы всегда отправлялись самолетами, в самую южную точку Фельмунду, Ушая, конец земли, а дальше Антарктида. И там уже загружались продовольствием, топливом и уходили на станцию нашу Вернадскую. Здесь мы видим, интересно будут видеть яйца пингвинов, императора, адельки, пушок маленьких пингвинов, потом вот специально мешки, которые мы ложим форму, доставляется на станцию Вернадской или на Южный полюс. Специальные ящики, унты, которых я покорял Южный полюс. Видите, вот такие. Такие вашкеньки. Вот. Да, вашки. Здесь есть много что посмотреть. Желающие пусть приходят. Здесь, как говорится, и по Южному полюсе форма покорял. В чем? Потом форма есть Северный полюс покорял, Гималаи, оборудование разное, которое надо было в Гималаях и на Южном полюсе. А также есть э, вещи, которые, э, сумки, которые шерпы несли в Гималаях. Мне пришлось покорять гору Гокия и она Пурну гора. гора. Она очень сложна, где-то приравнивается к Эвересту, считайте. Там тоже много погибло людей. Также есть, посмотрят Награду, что за свою жизнь Криворожанин заработал честным полярным трудом, не сдаваясь, чувствуя себя мужественно, не покупая ни один орден, а все, что давалось, это заслуженно. Я этим горжусь, горжусь, что проживаю в городе Кривом Роге, прославлял его и всю Украину, побывал на всех континентах. В Антарктике находится 28 государств, 48 станций. На 20 станциях я был в дружеском визе. А это о чем-то говорит, что не так все просто. А Честно. вот какой из этих экспонатов для вас является Мне все здесь сцена. И то, что оценили труд мой, ордена, там все. Ну, а вообще, я очень ценю и горжусь, что я почестный гражданин Киева и Криворога. Есть сама Мельченко давал мэр города мне, сансаныч орден, знак почета Киева. Ну, а также ценю это предприятие, которое мне дало путевку в жизнь. Я просто ну, горжусь здесь быть. И когда я захожу сюда в музей, смотрю, как-то у меня давление, мне кажется, быстрее и сердце быстрее бьется. Все такі воспоминання. О, дивіться, Україна нещодавно отримала дослідницький корабель для проведення антарктичних місій. Вам відомо, коли планується найближча експедиція, і чи збираєтеся ви вирушити в цю експедицію? Ви знаєте, Україна приберела корабель, Називається е, Кларк -Рос, він називався. Мені прийшлося на ньому побивати, коли ще в експедиції був. заходили они. А Украина назвала корабль «Ноосфера». ноосфера. Станция Вернадской. А «Ноосфера» — это труды. Природа, биосфера, все это связано. Когда-то у Вернадского труды такие были. Вот назван корабль. Корабль замечательный. 5000 водоизмещения, рабочие кабинеты, ледокол. Ну, это ну, серьезно. Он входит в двадцатку кораблей ледокольного типа, научных, я имею в виду, это прорыв очень серьезный. У нас же не было ни корабля, один горизонт был, и то мы на нем возле нашей станции разбились, чуть не погибли. Подводный айсберг ударили, ударились. Я тогда за это получил орден за заслуги. Занимался, выжили, да. И мне такой интересный потом эпизод был, когда мы пришли, прилетели в Борисполь, корреспонденты встречают оркестр. И вот корреспонденты подошли ко мне и говорят, а если бы он перевернулся, он действительно в подводный айсберг ударился и начал крениться, крениться. удар был сильнейший. Начал крениться, еще полтора градуса, он просто бы кувыркнулся. Весь ледокольный флот острый, потому что там лед крепче северного. А северный лед то там ледоколы яйце, яйцеобразные, они давят просто, а здесь пилят лед. И если ну, полтора градуса кувыркнулся, и вот корреспонденты задают вопрос. Я говорю, ну тогда давайте кинокамеры все сюда, я вам отвечу на этот вопрос, если кувыркнулись. кувыркнулись. Задавайте. Они говорят, а вот если бы кувыркнулись, я говорю, вы знаете, вода в Антарктике летом минус полтора. Она очень солена. Я говорю, тогда набирайте воды в рот побольше и на дно. Удовлетворенный вопрос. Ответом да. Говорю, ну, все. В мою у меня будет экспедиция. Откроюсь. Уже есть приглашение в Гималай. Я выбрал ее. Вот она как-то мне по душе. Вот эта экспедиция гималайская. Я там получаю заряд здоровья, потому что на той высоте, на той высоте после четырех с половиной тысяч кровяные тельца, красные, слабые, умирают от давления. Вот я помню, шел на Анапур, на Кровавого гора, 6 тысяч. И потом, когда вниз спускаешься, они поновляются. И тебе все время хочется ходить, ходить, вот моложе чувств. Но чуть не погиб. Вот на Анапур нашел. У нас международная экспедиция была. Чуть-чуть. Но, но это такое. Вот я чувствую, у меня есть ангелы-хранители, которые, вот, и я верю теперь, даже в трещине лежал, лежал провалился 30 метров. Никто не знал, живой или не живой, вытащили, живой. Ну, эпизодов, чем больше ты вращаешься, а все-таки 18 экспедиций, все равно тебя где-то что-то поджидает. К этому надо всегда быть готовым. А ангелы-хранители, вот если есть все хорошие, они тебя спасут. Ну що ж, Микола Іванович, дякую вам за таку цікаву розмову. Ви дійсно гордість нашого кривбасу. Ми вами пишаємося. І я і вся команда першого низкого» бажаємо вам успіхів у нових звершеннях. Спасімо.